Марина смотрела в зеркало и видела чужое лицо. Уставшее, с потухшими глазами, рано состарившееся. В свои 35 она выглядела на все 45. Синяки под глазами скрывала тональным кремом, а душевные раны — вымученной улыбкой. «Опять эта дешевая косметика!» Голос Андрея разрезал утреннюю тишину, как нож. «Сколько можно тебе говорить, что от этой химии ты выглядишь как клоун? Но куда деваться, когда жена — полная неудачница, которая не может заработать на нормальную косметику?» Марина сжала губы и ничего не ответила. За 10 лет брака она научилась молчать. Любое слово могло спровоцировать новый взрыв, а у нее просто не было сил на очередной скандал. Андрей работал менеджером в крупной строительной компании и, по его словам, тянул всю семью на своих плечах. Марина же трудилась библиотекарем в районной библиотеке за копейки, но даже эти скромные доходы Андрей умудрялся критиковать. $200 в месяц!» — фыркал он. «Да за такие деньги даже дворники работать не хотят. Хорошо, хоть на хлеб хватает. Если бы не я, давно бы с голоду умерла. Неудачница несчастная». Что Марина не знала, так это то, что Андрей уже 3 года получал премии в размере от 1 до 3 тысяч долларов ежемесячно. Деньги он тратил на дорогие рестораны с коллегами, подарки секретарше Ольге и внедорожник, о котором жена даже не подозревала. Дмитрий сказал, что это служебный автомобиль. Единственной отдушиной в жизни Марины была переписка с Евгенией Павловной, теткой Андрея, бездетной вдовой, которая жила в собственном доме в центре города. Андрей терпеть не мог богатую родственницу, называл ее старой склочной бабкой и запрещал жене с ней общаться. Уважаемые зрители, пожалуйста, поддержите нас лайком, подпишитесь на канал и оставьте комментарий. Будет очень приятно, если вы напишете, из какого города или страны вы нас смотрите. «Не смей к ней ездить!» — кричал он. «Она специально нас ссорит. Завидует, что у нас крепкая семья, а она одинокая». Но Марина тайком переписывалась с Евгенией Павловной уже 5 лет. Все началось случайно. Пожилая женщина попросила помочь найти редкую книгу в библиотеке. Так завязалась дружба между двумя одинокими душами. Евгения Павловна владела сетью аптек, доставшихся ей от покойного мужа, плюс несколькими объектами недвижимости. Она была умна, проницательна и прекрасно видела, что происходит в семье племянника. «Милая Маринка», — писала она в одном из писем, — «я вижу, как ты изменилась за эти годы. Когда мы впервые встретились на свадьбе, ты светилась как солнышко. А теперь, если тебе когда-нибудь понадобится помощь, обращайся. Я всегда на твоей стороне». Марина никогда не жаловалась открыто, но Евгения Павловна читала между строк. В коротких сообщениях об усталости, головных болях и сложных временах опытная женщина видела картину психологического насилия. Между тем, Андрей строил наполеоновские планы. Он знал, что тетка богата, и втайне мечтал о наследстве. На семейных праздниках он изображал образцового племянника, дарил цветы, интересовался здоровьем, рассказывал о своих скромных доходах и тяжелой жизни. «Евгения Павловна, вы не представляете, как нам тяжело», — вздыхал он во время редких визитов. «Марина получает гроши, я работаю за копейки, еле концы с концами сводим, но ничего, мы сильные, прорвемся». Тетка молча кивала и наблюдала, как Марина сидит с опущенными глазами, не смея возразить мужу. А потом, когда Андрей отлучался в туалет или на балкон покурить, она тихо спрашивала: «Как ты, деточка? Как здоровье?» «Все хорошо, Евгения Павловна», — неизменно отвечала Марина, но голос ее дрожал. Старая женщина все понимала. В молодости она сама была замужем за тираном и знала все признаки психологического террора. Но тогда, в 70-е,
У женщин было еще меньше возможностей что-то изменить. Она не хотела, чтобы Марина повторила ее путь. Год назад у Евгении Павловны обнаружили рак. Болезнь прогрессировала быстро, и врачи не давали утешительных прогнозов. Она приняла решение, которое изменило судьбы всех участников этой истории. Втайне от всех Евгения Павловна составила завещание. Весь бизнес, дом, 2 квартиры и солидный банковский счет она завещала Марине. Андрею доставался лишь старый дачный участок с полуразрушенным домиком на память о детстве, как она написала в завещании. «Надеюсь, этого будет достаточно», — думала она, подписывая документы. «Марина сможет начать новую жизнь». Смерть пришла неожиданно. Евгения Павловна умерла во сне холодной февральской ночью. Андрей узнал об этом первым. Позвонила соседка тетки. «Наконец-то!» Первая мысль, которая пронеслась в его голове, хотя вслух он изобразил горе. «Теперь заживем как люди». Он уже планировал, как переедет в тетин дом, сменит машину на более престижную модель. Может быть, даже откроет собственный бизнес. С таким капиталом можно было не бояться рисков. Похороны прошли тихо. Марина искренне плакала. Она действительно любила эту мудрую, добрую женщину. Андрей тоже изображал скорбь, но внутри торжествовал. Чтение завещания назначили через 2 недели. В офисе нотариуса собрались наследники. Нотариус — пожилой мужчина в строгом костюме с папкой документов. «Я готов огласить завещание Евгении Павловны Морозовой», — сказал он, усаживаясь за стол. Андрей потирал руки от предвкушения. Марина сидела тихо, не поднимая глаз. «Согласно последней воле покойной», — начал нотариус, — «все имущество завещается...» Он сделал паузу. «Марине Александровне Козловой». Повисла мертвая тишина. Андрей переспросил. «Извините, что? Вы сказали...» «Марине». «Именно так. Сеть аптек. Здоровье плюс. Дом по адресу улица Центральная, квартиры на улице Мира и проспекте Победы, а также банковские сбережения в полном размере переходят к Марине Александровне. Андрею Сергеевичу завещается дачный участок в поселке Березовый». Марина побледнела. Она не ожидала ничего подобного. Андрей же стал красным, как рак. «Это какая-то ошибка!» — закричал он. «Я — единственный родственник, племянник, а она вообще чужая. Перепроверьте документы». «Документы составлены правильно», — спокойно ответил нотариус. «Завещание написано собственноручно покойной, заверено нотариально, свидетели присутствовали. Все полностью законно. Но почему ей?» Андрей ткнул пальцем в сторону жены. Она же... неудачница?» Тихо закончила Марина, поднимая глаза. В них впервые за много лет появился огонек. «Завещание сопровождается письмом для наследницы», — сказал нотариус, протягивая Марине конверт. Дрожащими руками она вскрыла его и прочитала. «Дорогая Мариночка, если ты читаешь это письмо, значит, меня уже нет. Не плачь, солнышко. Я прожила хорошую жизнь и умерла спокойно, зная, что смогла тебе помочь. Я долго наблюдала за твоим браком и видела, как ты угасаешь рядом с человеком, который не умеет ценить золото. Андрей всегда считал тебя неудачницей, но на самом деле неудачник — он сам. Настоящая женщина, как и настоящий бриллиант, раскрывает свою красоту только в правильной оправе. Все, что я завещала тебе, это не просто деньги и недвижимость. Это твоя свобода. Свобода выбирать, с кем жить, где жить и кем быть. Ты молода, умна и красива. У тебя впереди вся жизнь. Не трать время на объяснения и оправдания. Помни,
Тот, кто истинно любит, никогда не унижает, а тот, кто унижает, не умеет любить. Будь счастлива, моя дорогая девочка. Твоя Евгения Павловна. Постскриптум. Все документы на бизнес и недвижимость лежат в сейфе в моем кабинете. Код — дата нашей первой встречи в библиотеке. Управляющий аптеками Семен Иванович все знает и поможет во всем разобраться. Марина читала письмо, и слезы текли по ее лицу. Но это были не только слезы горя, но и слезы благодарности и надежды. Андрей метался по кабинету, как зверь в клетке. «Это подстава!» — кричал он. «Она ей мозги промыла, настроила против меня. Я буду оспаривать завещание в суде. Докажу, что старуха была невменяемая». «Попытайтесь», — спокойно сказал нотариус, собирая документы. «Но медицинские справки подтверждают, что на момент составления завещания Евгения Павловна была полностью дееспособна. Свидетели готовы это подтвердить». После оглашения завещания начался настоящий ад. Андрей кричал, угрожал, требовал по-честному разделить наследство. «Я же твой муж!» — ревел он. «Мы семья, все общее. Ты обязана со мной поделиться». 10 лет ты говорил мне, что я неудачница», — тихо сказала Марина. 10 лет скрывал свои доходы, тратил деньги на любовницу, унижал меня. А теперь мы вдруг стали семьей? Какая любовница? О чем ты вообще? Об Ольге из вашего офиса. Думаешь, я не знаю про золотое колье, которое ты ей подарил на день рождения? Или про романтические ужины в Гранд-отеле? Голос Марины окреп. Евгения Павловна правильно писала: «Настоящий неудачник — это ты». Андрей остолбенел. Он был уверен, что жена ничего не знает об Ольге. «Откуда? Как ты? А ты думал, твоя серая мышка никогда ничего не узнает?» Марина встала и посмотрела на него твердо. «Я все знала, Андрей, и молчала. Но теперь молчать не буду. Следующие недели стали для Андрея сущим кошмаром. Марина обратилась к хорошему юристу, который помог ей оформить все документы и взять бразды правления бизнесом в свои руки. Оказалось, что сеть аптек процветала, приносила стабильный доход и имела хорошие перспективы развития. «Ваша благодетельница была умной женщиной», — сказал управляющий Семен Иванович. «Она всегда говорила: однажды придет новая хозяйка, и я хочу передать ей дело в идеальном состоянии». Марина уволилась из библиотеки и полностью погрузилась в изучение нового бизнеса. Оказалось, что у нее прекрасные способности к управлению и общению с людьми. Сотрудники аптек, привыкшие к мудрому и справедливому руководству Евгении Павловны, с радостью приняли ее наследницу. Дома же начался настоящий психологический террор. Андрей то угрожал, то умолял, то обещал измениться. «Ты не имеешь права меня так бросить!» — кричал он. 10 лет мы прожили вместе. 10 лет ты меня унижал, — отвечала Марина. Теперь хватит. Последней каплей стал случай на работе. Марина пришла в главную аптеку и увидела там Ольгу, ту самую секретаршу, любовницу мужа. Девушка пришла покупать дорогой крем и узнала новую владелицу. «Ой, а вы же жена Андрея!» — воскликнула она. «Какое совпадение! А он говорил, что вы работаете в библиотеке». «Работала», — сухо ответила Марина. «А теперь владею этой сетью аптек и знаю о ваших отношениях с моим мужем». Ольга растерялась. Мы... Это не то, что вы думаете. Думаю я правильно. И знаете что? Забирайте его себе. Полностью. Я больше не претендую». Вечером того же дня Марина объявила Андрею: «Я подаю на развод и съезжаю отсюда». «Куда?»
взвился он. «Я же твой муж!» «Да, пока что еще мой муж. Но только по документам. В душе ты для меня давно никто. Я буду жить в доме Евгении Павловны. Это теперь мой дом». Андрей попытался последний раз ее удержать. «Мариночка, ну что ты делаешь? Мы же семья. Да, я ошибался, но теперь все изменится. Мы заживем по-новому. У нас теперь есть деньги». «У меня есть деньги», — поправила его Марина. «А у нас больше ничего нет». Развелись они через месяц. Андрей остался сам в квартире. Его зарплата, лишённая премий, начальство урезало их после неудачной сделки, едва покрывала расходы. Марина же расцвела буквально на глазах. Она сделала новую стрижку, обновила гардероб, записалась в спортзал. Но главное, она снова стала улыбаться. А через полгода в ее жизни появился Дмитрий, врач одной из больниц, с которой сотрудничали аптеки. Он был на 5 лет старше ее, разведен, воспитывал дочь-подростка. «Знаете, Марина Александровна», — сказал он как-то после рабочей встречи, «я давно хотел вас спросить, не согласились бы вы поужинать со мной? Просто поговорить, без всякой коммерции». Сначала Марина растерялась. За 10 лет брака она отвыкла от мужского внимания. Но что-то в глазах Дмитрия, доброта, уважение, искренность заставило ее согласиться. «Вы совершенно не такая, какой кажетесь на работе», — сказал он за ужином. «На работе вы строгий руководитель, а здесь вы светитесь изнутри». Марина смутилась. «Просто я долго не могла быть собой». «Понимаю. У меня тоже был сложный период после развода. Но знаете что? Иногда нужно потерять что-то, чтобы найти себя настоящего». Их отношения развивались медленно и естественно. Дмитрий не торопил события, не пытался произвести впечатление дорогими подарками или ресторанами. Он просто был рядом, надежный, понимающий, принимающий ее такой, какая она есть. «Ты знаешь, что я больше всего в тебе ценю», — сказал он однажды. «То, что ты сильная. Не каждая женщина смогла бы так кардинально изменить свою жизнь». «Мне помогла Евгения Павловна», — ответила Марина. «Она дала тебе возможность, а воспользовалась ею ты сама». А Андрей, между тем, все больше погружался в депрессию. Ольга бросила его, как только узнала об отсутствии денег. Коллеги по работе относились к нему прохладно после скандала с премиями. Родители жены, теперь уже бывшей, перестали с ним общаться. «Она меня ограбила!» — жаловался он всем, кто готов был слушать. «Использовала старую дуру, настроила ее против меня, а я 10 лет ее содержал». Но люди видели правду. Видели, как Марина расцвела после развода, как успешно ведет бизнес, как счастлива с новым мужчиной, а Андрей все больше напоминал загнанного волка. Последний раз они встретились через год после развода. Марина шла по центральной улице города с Дмитрием и его дочкой. Она была в красивом пальто, волосы красиво уложены, на лице счастливая улыбка. Дмитрий нес пакеты с покупками, девочка что-то весело рассказывала. Андрей стоял у кафе, куда зашел выпить кофе. Он узнал бывшую жену не сразу. Настолько она изменилась. «Неудачница», — подумал он горько, и тут же понял всю абсурдность этой мысли. Неудачником в этой истории оказался он сам. Он потерял преданную жену, уважение коллег, стабильность, будущее. А все потому, что не умел ценить то, что имел. Марина заметила его взгляд и на секунду остановилась. В ее глазах не было ни злости, ни торжества, только легкая грусть о потерянном времени. «Пойдемте», — тихо сказала она Дмитрию, и они пошли дальше. А Андрей
остался стоять и смотреть им вслед. На женщину, которую когда-то считал неудачницей, а теперь понимал, она была его единственным настоящим сокровищем, но понял слишком поздно. Через 2 года Марина и Дмитрий поженились. Свадьба была скромной, но очень теплой. Присутствовали только близкие друзья и родственники. «Знаешь, — сказала Марина мужу в день свадьбы, — я благодарна Евгении Павловне не только за наследство. Она научила меня самому главному — уважать себя. А меня она научила ценить настоящее сокровище», — ответил Дмитрий, целуя жену. Бизнес процветал, семья была счастлива. Марина часто приходила на могилу Евгении Павловны с цветами и мысленно благодарила ее за подарок. Не деньги и имущество, а новую жизнь. Андрей же так и остался один. Он несколько раз пытался наладить отношения с другими женщинами, но привычка унижать и контролировать губила все на корню. В 40 лет он понял горькую истину. Настоящая любовь дается только тем, кто умеет ее ценить. А история о неудачнице, которая получила миллионное наследство, стала городской легендой. Одни говорили, что Марина специально заискивала перед богатой теткой. Другие утверждали, что это справедливое возмездие за годы унижений. Третьи просто завидовали ее удаче. Но только Марина знала правду. Никто не даст тебе счастья, если ты сам не готов его принять. И иногда нужно потерять все, чтобы найти себя настоящего. Наследство Евгении Павловны было не в деньгах. Главное наследство — это урок. Каждый человек достоин уважения и любви. А тот, кто этого не понимает, рано или поздно остается с пустыми руками и разбитым сердцем. Прошло 5 лет. Марина стояла у окна своего офиса и смотрела на город. Сеть аптек выросла в 3 раза, в семье родился сын, дочка Дмитрия называла ее мамой. На столе лежала свеженапечатанная книга «Воспоминания о Евгении Павловне», которые написала Марина. Весь гонорар она решила пожертвовать на помощь женщинам, пострадавшим от домашнего насилия. «Каждая женщина достойна быть счастливой», — говорила она на презентации книги. «Иногда нужна только возможность поверить в себя». А в другом конце города, в холодной квартире, Андрей читал эту книгу и плакал. Он узнавал себя в образе мужа-тирана и понимал, это был единственный честный портрет его души. Было ли ему жаль? Безусловно. Но время не поворачивается вспять, а второй шанс судьба дает не всем. Никто не имеет права унижать вас и называть неудачником. Иногда нужен лишь один человек, который поверит в вас, чтобы изменить всю жизнь. И помните, месть подается холодной, но особенно вкусна, когда подается в виде успеха. История закончилась так, как и должна была закончиться. Добро победило, любовь восторжествовала, а справедливость восстановлена. Но каждый зритель волен сделать свои выводы. Кто в этой истории прав, кто виноват и что бы он сделал на месте главных героев. Уважаемые зрители, пожалуйста, поддержите нас лайком, подпишитесь на канал и оставьте комментарий. Будет очень приятно, если вы напишете, из какого города или страны вы нас смотрите.